Мы находимся в летнем Крестовоздвиженском храме. Храм не отапливается, потому службы здесь проходят только в летнее время, после Троицы до праздника Воздвижения Честного Креста Господня. Мы находимся в самой древней части храма, которую воздвигли наши предки 200 лет тому назад в честь победы в войне 1812 года. Подкупольное пространство нашего храма 27 метров от самой высокой точки купола до пола. Вот столько оно составляет. В этом храме полнорядный, уникальный резной иконостас, которому тоже столько же лет, сколько и нашему храму. И очень замечательное кадило, пани кадило, так называемое, центральный светильник храма. Это пани кадило не электрифицировано. Если посмотреть на царские врата, то слева и справа от Спасителя и Пресвятой Богородицы находятся иконы Воздвижения Честного Креста Господня. Мы с вами находимся в Свято-Троицком храме города Костерева. Он был построен позднее Крестовоздвиженского. Дата начала строительства этого храма 1836 год. Построен в основном на средства купца Аксенова, который являлся купцом нашего Покровского уезда. Храм восьмистолпный. Мы видим вот такие вот столпы, их 8, которые поддерживают свод. Между столпами арочные перекрытия, образующие полусферы. И в этих полусферах фрески, изображающие евангельские события земной жизни Господа нашего Иисуса Христа. Храм теплый, отапливаемый. Службы здесь у нас ведутся в холодное время года. И потому он такой немножко низкий, приземистый, чтобы не выпускать лишнее тепло на улицу. Такой храм у нас построен. Иконостас этого храма тоже не совсем полнорядный, но все основные ряды в нем присутствуют. В нашем храме мощи Святой Блаженной Матроны Московской, да, это тоже такая как бы какая-то степени редкость, да, потому что мы знаем, какое паломничество к ней совершается в Москве, да, то есть люди стоят в очереди, так, чтобы попасть к ней, приложиться к мощам, просить о помощи, просить ее обо всем. По милости Божией, опять-таки, по благодати, наверное, и Святой Блаженной Матроны Московской, просто так мощь никогда не появляется в каких-то местах, да, но по ее, наверное, тоже воле, как бы они у нас появились тоже в этом храме. Епископ Златоустский и Саткинский. Когда он здесь был настоятелем, он как раз эти мощи здесь и при его настоятельстве ему был сделан подарок этому храму. Здесь тоже были подарены на мощи тоже Викентий, ездил в Крым, в Одессу, и нам привезли вот мощи Луки Ивана Синецкого. Лука, вы все знаете, это врач, хирург, да, вот, к которому прибегают как и врачи перед тем, если верующий, да, помолиться перед операциями, помолиться перед тем, как начать свою операцию, да, молятся как бы верующие врачи, молятся, потом идут на операцию, как бы делать, оказывать помощь людям.